Здравствуйте, это прогноз погоды на АТВ. Меня зовут Евгений Винокуров, я артист Русского драматического театра имени Бестужева. Сейчас расскажу, что нас ждет за окном в понедельник, 29 апреля. Как сообщает Гидрометцентр, по северным районам облачно, без осадков. Днем плюс 9, ночью минус 3. Скорость ветра 8 метров в секунду. В южных районах малооблачно. Днем плюс 14, ночью минус 4. Порывы ветра до 8 метров в секунду. В западной части Бурятии облачно без осадков. Днем потеплеет до плюс 10, ночью до минус 4. Ожидаются сильные порывы ветра до 15 метров в секунду. Будьте осторожны. В Улан-Удэ малооблачно, без осадков, днем плюс 14, ночью минус 2. Максимальная скорость ветра 8 метров в секунду. На этом я с вами прощаюсь и жду вас в гости, ведь главное событие в театре – это встреча с вами. Меня зовут Евгений Винокуров, еще увидимся. Улан-Удэнский ЛВРЗ приглашает на работу токарей, операторов станков с программным управлением, фрезеровщиков, маляров, электромонтеров, сверловщиков. Опыт работы не требуется, обучим каждого. Компенсация авиа и железнодорожного проездов. Санаторно-курортное лечение работников и членов их семей. Отдых детей в детских лагерях. Адрес: проходная ЛВРЗ, улица Лимонова, 2Б.